Итак, вот такая вот мотосигнализация. Две схемы, одна на английском, другая на иероглифах. Два пультика с 4 функциями. Включение, сигнализация, отключение, динамик умноженный на 3 и колокольчик. Так. Ставим на охрану. Чем дольше скутер трогает, тем больше по времени работает сигнализация. Если нажать на колокольчик, это что-то типа профилактики. Если в магазине где-то задержались, ходите там, раз, нажали на нее. Так, отключаем. Так, динамик умноженный на 3. Первый раз, когда трогаешь скутер, у него просто работают поворотники. Второй раз. Ну, все функции. Других функций нету. Все, отключаем сигнализацию. Теперь можно его